Всем привет! С вами Дашкины походы. Сегодня у нас выезд в лесопарк. Какой, кстати, я не буду называть. Интересно, если кто-то догадается, в какой. Свои предположения можете писать в комментариях. Этот выезд мы совместили с работой, и после видеосъемки, так как были неподалеку, отправились в этот парк. Мне он очень нравится, зимой тут тихо. Скоро весна, но пока зима не отступила и лежит красивый белый снег, грех не побывать еще раз в таком прекрасном месте. Мы немного прогулялись и решили развести костер, но не знали, насколько нам это удастся, так как ни бумаги, ни чего-то горючего не было, только спички. Как все было, смотрите дальше. И, кстати, подписывайтесь на канал, если также любите природу и походы, как и мы. Итак, друзья, костером нам удалось разжечь без жидкости для розжига, без газеток, без всяких, в общем, вот этих всех приспособ. Просто старая березовая кора, пару спичек, и вот в зимнем лесу, где все просто замерзло, мы сделали костер. Вот. Сегодня просто солирует Ира. Вот, и посмотрите, какой классный, просто действительно здоровский костер у нее получился. В общем, я считаю, что это действительно классно, если ты можешь буквально с 2 спичек в зимнем лесу, где достаточно сложно найти там сухие ветки, вот, сделать костер.
Что нужно двум девчонкам для счастья? Ну просто пойти в зимний лес и сделать костер. Вот и все, что нам надо. Вы думаете, нам нужны бары, дискотеки, тусовки, клубы? Нет, это не наше. Наше это вот. Понимаете? Лес, красота и костер. Yes. Правда я говорю? Ты со мной согласна? Вот. Всем привет передаем из зимнего леса, девчонки, выживальщицы. Стаканчик надо.